Much obliged, Captain Blazkowicz. You ready for an assignment? Friends and comrades, this is it. Project Whisper. It's been in development for years. A helicopter aircraft. The Nazis have found a way to make it virtually silent in flight and undetectable by means of radar. Anya has decrypted the Nazi chatter out of London and located the only three prototypes in existence at the London Nautica Research Facilities there. With Captain Blazkowicz on the team, we are finally strong enough to strike at their operations. The days of scurrying like rats are over. With these machines in our possession, we can go anywhere, hit anything. We will rebuild the Kreisau Circle, arm ourselves to the hilt. We will rise up and take down Death's Head for good. They think the war's over, that we are weak, beaten, don't have the guts to oppose them. And as always, they are wrong. I've got a 14-hour drive. I've got a sinus infection. I haven't had a full night's sleep in 8 months. So let's go, people. 'Cause I'm not doing this again. Thank you for doing this, Mike. Stop. I just want to get this over with. Boom, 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 boom. Schieß dich einfach ab. Leg dich einfach flach. Nimm dich mit zu mir. Steck dich in mein Haus. Всем привет, дорогие друзья, любимые подписчики, с вами снова Гидеон, и мы продолжаем проходить Wolfenstein, New Order. Лондон, Англия. Ага, хайль, хайль. Факин наци. Ух ты! This big fucking disgraceful building is the London Nautica. This used to be downtown London. Used to be fighting in the streets over here. I mean, furious, unrelenting resistance. And then the Nazis brought in the London Monitor and everything went to shit from there. They just do whatsoever they please now. They just fucking leveled everything and erected this fucking monstrosity. It's a top Nazi research facility, this is. Aviation, space, all kinds of evil shit transpiring. Caroline and the other pilots should be over the radio tower by now, you see it? Anya's operating the radio back in Berlin. You can reach him using this. Как у меня прям гарнитурка. This is where you get off. Теперь я полностью... So long, Blazkowicz. You make this count, alright? Слился с персонажем. Практически полностью. А... Охренеть! Вот это я не ожидал. Вот это я вообще не ожидал. Нифига себе! Охренеть. Он пожертвовал собой, чтобы все это взорвать. Нифига себе. Да, здесь, видимо, надо разбежаться. Опа, тихонечко. Так, а... Да, резак у меня есть. Блин. Отлично. Ну, давай, пролезай. Давай, Блазкович, ну пролезай. Ну, елки-палки. Ага, ладно, хорошо, сейчас дорежем. Вот так. Ну так-то ты... Да боже мой, у меня сейчас кончится уже заряд. Ну ты чё, обалдел что ли? Ой, ладно. Сейчас мы прям тут офигенный проходик сделаем здоровенный. Ой, ёй-ёй-ёй-ёй. Как хорошо, что ее задавило, эту мразь. Столько я резал ради этого. Ладно, мне... Мне, видимо, сюда, да? Ладно, хорошо, я возьму пистолет.
Я возьму пистолет и как-нибудь... Подождите, мне на машину, да? Нет, мне не на машину, походу. Да, мне вот сюда. С ума сойти, а? Это ведь жесть, а? Так, тихонечко. Тихонечко. Опа! Ой, ёлки, нифига себе! Боже, эти псины повсюду здесь. Побежали, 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 побежали. Ой-ой-ой! Наконец-то ее завалило окончательно. Ну, ожидаемо. Знаешь, ожидаемо. Вообще не удивлен. Так, это у нас кто? Ну, вроде нацист. Да. О, бедняга. Да ты тут помирал уже, походу. Смачно. Пришпилило его смачно, это точно. Так. Так, так, так. Ты что делаешь-то? Эй, отдыхай, какой фая? Блин. Ага. Да уж, точно. Ну, Бобби, конечно, да, это было неожиданно, слушайте. Это было очень неожиданно. Ой-ой-ой-ой! Охренеть, и что мне с роботом-то делать? Что мне делать с роботом-то? Блин. Ёлки-палки. Что мне делать с этой тварью? Может, он сам? Офигеть. Я еще живой. И что вы предлагаете? Господи, что вы предлагаете-то? О, боже мой, надеюсь, через камень не пробьет. Пробило через камень. Зашибись. Гадость, а? Ладно. Сейчас попробуем пробежать, что ли, мимо него. Не знаю даже. Так. Да ты что тут делаешь, зараза? Чекпоинт довольно далеко оказался. Бум. Хе-хе-хе. Это мы уже видели. Ну? Ну, где там этот гад? Вот так. Отлично. Все, теперь можно ускориться. Соберем гранатки. Сейчас, сейчас, я окажусь в лунном куполе. Сейчас я в таком, блин, куполе окажусь, что мне мало не покажется. Ладно, давай, давай, работяга. Давай, работяга, еще разочек. Сейчас. Сейчас попробуем что-нибудь сделать. Гад, ты лучше бы ты сломался, зараза. Лучше бы ты, мать твою, сломался. Может, мне просто надо убежать отсюда? Нет, мне не надо убежать. Мне совсем не надо убежать, а может и надо. Не знаю, все, побежали отсюда. Иди к черту, проклятый робот. Так. У ребят тут явно хаос. Ребят тут явно сами не знают, что делать. А я нашел шикарную комнатку. Обалдеть. Сейчас мы тут наберем всего. Вот так вот, прекрасно. Так, ладно, скрываться, видимо, нет смысла. Поэтому сейчас мы возьмем... Так, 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 без гранатин давай тут. Без гранатин тут, черт тебя дери, зараза. Давайте, уроды. Попробуйте что-то сделать мне. Ничего не получится. Ничего не получится. Вот вам, ух, елки. Прижали, прижали меня, серьезно. Вот вам, твари, еще. Горите в аду. Мчура. В аду горите. А, фак. Фух. Ну, ну. Ну. Сколько их уложил-то, а? Вы посмотрите. О, замес. О, замес. Нормально. Очень даже. Очень даже нормально, я вам скажу. Теперь главное не нарваться на какую-нибудь... Не нравится мне этот звук. Ой, не нравится мне этот звук. Если робот сюда пройдет, это будет очень плохо. Не забудьте посетить экспозицию. О, боже, здесь робот. Мать твою, робот здесь. У меня даже двойных дробовиков нету. Сейчас я попробую его... Ах ты, тварь. Так. Тварь.
Давай! Заряжай, заряжай, заряжай! Да, вот так! Ух! Мама! Да, добро пожаловать. Надо броню собрать здесь. Сколько с него брони шикарной выпадает. Просто отлично. Как он это все на себя напяливает, я не знаю. О, снайперка. Круто. Что у нас здесь? Угу. О, усиление брони. Офигенно. Просто офигенно. Так, жалко, я пушку его не могу взять. Очень жалко. Так. Куда? Куда мне тут? Ха-ха, смотрите-ка, на андроида похоже, да, значок? Очень-очень похож на значок андроид. Ага, ножик. Правда, я вроде не кидался ножиком. Брони максимум. А вот патрончики мне пригодятся. Очень даже. Шикарно. Да, хорошо, что я сначала на второй этаж заглянул. Там было намного интереснее. Ой, мамочки! Ой, это цветок. Не надо стрелять в цветок. В цветок стрелять не надо, это точно. В принципе, видите, можно было сюда пробежать, взять здесь пулемет и убить робота с помощью пулемета. В принципе, я его и так возьму. И отлично, да, вот так вот. Наш силач сейчас всех зарубит. Так. Хорошо, что ему не надо раскручиваться, а. Вот отличный пулемет, а. Нет, я не хочу его бросать, ну пожалуйста. Быстрая регенерация. Я получил новый перк. Отлично, отлично, отлично. А, что, нож? Нож, прекрасно. Нож, это хорошо. Нет, туда я не пойду, там я уже был. Да, мне в итоге вот сюда и надо. Отстой. Придется бросить пулемет. Ух ты, я оверхил-то сделал больше 200, заметили? Может, поэтому мне дали быструю регенерацию? Так, вряд ли мне нужен будет здесь... Нужна будет здесь снайперка. Надо взять дробовичок для близких дистанций. Близких дистанций. Так. Да, ускориться нельзя, к сожалению. Ну, ничего. Ничего страшного. О, золотой нож. Неплохо. Очень даже неплохо. Здесь у нас что-то как-то... Стоп! Это я только за золотым ножом сходил? И ради этого я бросил пулемет? Нет, я его иду забирать. Я иду забирать свой пулемет, ясно? Ясно вам всем, уроды? Я свой пулемет забираю. Мы своих пулеметов не бросаем. Вот так вот. Вот так вот я вам скажу. Ну и куда мне идти? Куда же мне идти? Там что-то лежит. Там что-то лежит. И это что-то называется золотой графин. Прекрасно. Да блин, куда же мне идти-то? Карту давайте откроем. Так, вот, что-то здесь у нас... Что-то здесь у нас, да, вот где-то вот... А, о, боже ты мой, как предсказуемо. А, все ясно. Все ясно, надо подождать. Надо подождать. Тихо. Пусть поднимется до самого верху. Отлично. И проходим. Все. Все отличненько. Только вот, не нравится мне это. Не нравятся мне эти летающие твари. Ох, не нравится. Кто? Кто, блин? Ненавижу. Ненавижу вас. Откуда? Может, сверху? А, вон они. Боже мой. Да, плохо он попадает-то. Пулеметик-то у нас... Плохо попадает. Но я, по-моему, слышу летающую дрянь. Да, точно. Фух. Пулемет для этого очень хорош. Ну, очень хорош. Ну, просто очень хорош. А вот для этого он плох. Весьма плох. Плохо их убивает. Очень плохо их убивает с дальней дистанции. Так, ну что, летающие твари, еще будут? Еще будут летающие твари? Надеюсь, что нет. Очень надеюсь, что нет. А, можно даже прослушать здесь. Прекрасно, прекрасно. Я обойдусь без прослушивания. Можете почитать, кстати, да. Там что-то пишут. Что-то про лунную экспозицию. Или лунную станцию, или еще что-то лунное. О, здоровье. Здоровье, броня. Все, зашибись. Еще здоровье. Оверхил у нас просто космический.
Так. Тихо, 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 твари. Тихо, твари. Так, все, мне пора. Пора скидывать пулемет. Брать снайперку. Вот так, быстрая реакция. Получили перк. Отлично, отлично, отлично. Бошки пошибал. Быструю реакцию получил. Снайперка здесь отличная, мне очень нравится. Очень, знаете ли, мне нравится здесь снайперка. Тварь, ублюдок, а. Столько здоровья мне снял. Да ты живой еще. Вот так. Ага, вижу еще одного. Отлично. Ага. Ага. Ага, что-то больше никого не вижу. Ладно, попробуем подняться выше. Тихо. Ах, ты тварь. Готов. О, сохранение, отлично. Все, идем. Значит, всех перебил. Перезарядимся. Ну, вот, собственно, и все. Так. Наверное, я все-таки возьму... Да, чтоб тебя, тварь. Летающее дерьмо. Фух. Да, с пистолета эту тварь убивать было намного сложнее. Помните? А, еще где-то один. Благотворное влияние карантина. Лондон, 15 октября 60 года. Полицейские отмечают снижение уровня преступности в лондонских карантинных кварталах. Обитатели карантинной зоны могут без опаски гулять по улицам, заявил глава полиции Бруно Винклер. Количество убийств сократилось до рекордного минимума. Он добавил, что гуманное отношение нового режима горожанам благотворно повлияло на добропорядочных лондонцев. К нам стали чаще поступать современные доклады о неблагонадежном поведении как от соседей, так и от членов семей. Ужасно, просто ужасно. Знаете, что больше всего ужасно? Вот это дерьмо летающее! Ненавижу тебя. Тварь. Как стекла-то вылетают, когда эта дрянь взрывается. Все, пора дергать. Ага. Что-то мне подсказывает. Да, все. Не дотягиваются, что ли? Вот так вот. О, шикарно. Шорткат, да. Шорткат еще какой шорткат. Прям шорткатище, я бы даже сказал. Так, шикарно. А, боже мой, ненавижу вас. Мне нужен для этого автомат. Хороший автомат. Может, даже и два. Так. Отлично. Ну что? А, еще один там. Прекрасно. Главное не подставляться. Слышишь меня, урод? Не подставляться, я сказал. Вот так вот. Прекрасно. Да блин! Надо их первым замечать. Иначе... стрелять по мне, твари. Где ты там? Еле видно его вообще. Еле видно. Эй, ты еще живой. Офигеть. Понятно. Так, возьму дробовички. Пэм-пэм-пэм. Надо их прям расцеловать, эти дробовички. Они немного пострадали, я скажу. Ну, вот самую малость вообще. Прям вот капельку. Чуть-чуть буквально. Вот самую малость, прям вот самую капелюшечку пострадали лифты. А так, в принципе, все нормально. То есть вы предлагаете мне сейчас что? Прыгнуть туда? Серьезно? Прыгнуть туда? Я не допрыгну. Ладно, я возьму, короче, автомат тогда. Потому что... с картонов я не разгонюсь. И вообще не понимаю, как мне это сделать. Это даже было дальше, чем я планировал. С ума сойти. Ладно, полезли. Ой, нет, ну что ж такое-то. Господи, я вас ненавижу. Ой, елки, он еще и на меня упал. Ты достал меня, урод. Куда ты вообще взялся? Так, возьму дробовик. Так, так, так. А, там кто-то в лифте сидит, что ли? Понятно. У тебя очень плохое предчувствие. А может перерезать как-нибудь, нет? Не, наверное, не получится. Ну да ладно, хрен с ними. Пусть там висят.
Ай, ржака, смотрите, что сейчас будет. 4 тормоза, целых 4. Думаешь, они все сломаются? Да, действительно. Опа! Да, ребята, все-таки тормоза-то сломались. Ай, забавно. I think I found something. What do you see? Ancient artifacts, highly technological in nature. Parchment. Looks like Hebrew. I think the Nazis are trying to reverse engineer all this stuff. Are there any identifying marks? Dot? You should. Dog, Abel, apostrophe. Abel, Tara, space, yoke, item, Charlie, Howe, Uncle Dog. Might be something in our archives, Anya. See if you can find any references to Dot Yishun. Will do. Be careful out there. I like her, Blaskovitz. Good catch. Be sure to bring as much of this Dot Yishun stuff as you can carry. Will do. Okay. Так, какая-то шестеренка, банка. Что это? Я тут все подряд сейчас буду собирать, что ли? Записочка. Создание идеального разума. Брюссель, 10 октября 60-го года. Одна из ключевых фигур вычислительной науки, доктор Энст Брандт, в свое время изобрел первую систему ИИ для боевых механизмов генерала Штрассе, панцерхундов даже. Теперь его мысленный взор прикован к новой задаче. Создать самый умный в истории нечеловеческий разум. Охренеть. Если мы сконструируем такое создание, оно принесет обществу неоценимую пользу, скромно признался нам доктор, когда на прошлой неделе мы встретились с ним в Брюссельском институте современной кибернетики. Не в последнюю очередь, потому что определяет благонадежность граждан. А теперь можно будет автоматически. Перспективы прям завораживающие, поэтому генерал Штрассе выделил этому проекту щедрое финансирование. Так, аптечку. Что-то я тут все подряд собираю, по-моему. Давайте зарядимся. Вот так. Прекрасно. Так, надо взять дробовички. Да, они мне всегда пригодятся. Аптечки. Щедро разбросанные аптечки. Это мне очень нравится. Еще одна аптечка. Ага. Где-то тут еще одна аптечка. А, это нет, это записка. Еще аптечка. Еще аптечка. У меня уже 258 здоровья. Вот это круто. Оверхилиться, оказывается, можно и до такого уровня. Так, карта. Прекрасно, взял. Это мне не нравится. Угу. Ладно, хорошо. Полезли наверх. Так, здесь не пробраться, это точно. Если я... Подождите. Ага, все, вижу. Так, один. Второй. Так, прекрасно. Врубаем. Что мы врубаем? А, вот. Вау. Неплохо. Очень, блин, даже неплохо, я вам скажу. Теперь мне эту штуку как-то надо сдвинуть, чтобы она мне дырку вырезала в двери. Вряд ли мне это выйдет. Так. Что же мне придумать? Стоп. Внутрь зайти? Да вы психи. Подождите, да ладно. О, это круто будет. Это будет очень круто. Это будет просто офигенно. Вот это лазер. Лазер крафтверк. Теперь я могу вырезать... А, вот что я могу вырезать. Так, ладно, хорошо. Изменили режим. Ха-ха, шикарно. Там гранатки.
Все, все, взяли. Офигенно. Не, ну правда, офигенно, слушайте. Шикарно. Так, давайте я заряжусь и пойдем отсюда. О, удобно. Удобно и быстро. Ну и чего мы телимся? Маленькая дырочка. Ладно, хорошо. Вот так-то пролезем? Нет, не пролезем. Ладно. Так пролезем. Да, пролезем, прекрасно. Все. Выстрел, кстати, стоит намного дороже, чем... Подождите, мне опять что надо полетать? Угу. Так. Стоп. Что же мне делать-то? Ну, наверное... Один. Второй. Третий. Четвертый. Вопрос. Что дальше? Вопрос, нахрена я это сделал? Стоп. Стоп, лестница же, вот же она. Все, нормально. Что-то я ее не заметил. Нафига тогда лифт спустил вниз? Не знаю, может это мне пригодилось как-то. Так, что, я не дотягиваюсь, что ли? Сейчас дотянемся. Вот так. И еще один лифт полетел. Прекрасно. Так, надо вырезать побольше. Вот так. Ну чудесно же, а? Ну просто прекрасно. Резак обалденный. Текс. Ух, ёлки! А, нет, нет, нет! Боже мой, зря я это сделал! Господи, зря я это сделал! Ох, зря я это сделал! Черт побери! Но зато эта штука их разносит в мясо! Боже, охрененная тема! Вы посмотрите, а! Там есть пулемет, кстати говоря. Там есть пулемет. Какая штукенция шикарная. Как она их разрезает, да? Просто на кусманы. Блин, вот роботы. Роботы это плохо. Роботы это очень плохо. Куда я бежу? Куда я бегу-то, блин, идиот? Тут же негде скрыться даже. Бум, ну шикарно. Ну согласитесь, я не могу этому сопротивляться. Так, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Блин, ну понапробивали тут дырок-то, а? Что ж делать-то? Все, вот спрячусь здесь нормально. Все, здесь намного лучше, чем там. Намного лучше, чем там. Интересно, а если я в эту дрянь выстрелю? Да что-то ей пофиг, по-моему. Ладно. Проклятые роботы, ненавижу вас. Да, реально, раньше было намного легче. Никаких дурацких роботов не было. Теперь с этими гадскими роботами совсем хреново стало. Так, сейчас попробую в него пострелять так от души. Ну, хорошо, они не пробивают. На тебе, тварь. Заряжай, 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 заряжай. Давай же, сдохни. Блин, я думал, хоть одного убью так. Хрен там. Давай, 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 есть! Шикарно. На тебе, тварь. Так, надо взять дробовички тогда, получается. И... Вот так тебе. Вот так вот, сейчас мы тебя... Вот так вот, ну, есть! А, шикарно, все. Птицкая сила. Кто? Кто еще? Господи, да какого черта вы повылезали-то из всяких дыр? Боже мой. Ладно, ладно, тихо. Тихо, спокойно. Тихо, спокойно. Блин, главное, чтобы только бы не окружили. Только бы не окружили. Только бы не окружили, блин. Это будет самое хреновое. Кто? Кто? О, боже мой. Боже мой, боже мой. О, боже мой. Как мало брони, как много врагов. Ох.
Знаете что, мне бы щит не пригодился. Очень бы пригодился щит. Такой большой, шикарный. Который бы меня защищал от всего. Прям офигеть, как бы пригодился. Явно я еще не всех перебил. Еще где-то подонки остались. Сейчас брони возьму. Так, давайте я возьму снайперку, что ли. Если где-то кто-то повылезает. Далековато. Вот, вот кто-то где-то уже повылез, блин. Если бы я его еще видел. Где-то здесь, что ли, он? Не вижу. Гадство. Тварь, сдохни. Все? Еще где-то? Да по-любому еще где-то должны быть. Отлично. Да нет, не особо отлично. Блин, еще там. Ё-моё, ну со спины-то. Господи Иисусе. Сколько можно? Я скоро кончусь. Я таким макаром скоро кончусь, ребята. Тварь, сдохни. Сколько можно-то? Боже мой. Здесь еще один. Сдохни. Фу-фу-фу-фу-фу. Что ж делать-то мне с вами? Все. Фу. Отстрелялся. Кое-как отстрелялся. Все, теперь мне нужна броня. Теперь мне нужны всякие начки, которые здесь должны быть в изобилии. Потому что меня, блин... Что за звуки? Господи, что происходит? Мать моя! Что это? Что это, мать его? Что это, мать его, за дерьмо? Господи Иисусе. Боже мой, чем он там стреляет? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Я еще и свалился вниз. Охренеть. Охренеть, здесь не убежать, здесь не скрыться. Что он там использует? Какая-то рельса, что ли, или что это? Ё-моё. О, черт, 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 черт. Охренеть. Да чё, я не знаю, что с ним делать. Глушить его только электрогреной. О, он же стреляет. Да, прекрасно. Он прямо сюда мне отстреливает, тварь. О, боже мой. Господи Иисусе. Как мне с ним бороться-то? Надо взять пулеметы из вертолетов, понимаете? Вот что мне надо сделать. Но я чувствую, пока я это сделаю, он меня просто прикончит до этого момента. Нет, мне не сюда, явно. Явно, блин, не сюда. Надо взять вот эту хрень. Давай, давай, давай. Покинуть? О, черт, он прямо сюда запуливает. А, он еще и сломал эти фигни. Отлично, ну просто прекрасно. Так, мне надо обезвредить его сначала. Где эта тварь? Он внизу там уже. Угу. Зашибись. Тварь. Да сдохни ты. Ну, боже мой. Ой, ёлы-палы. Надо обезвреживать его каким-то макаром. Сейчас попробую греной. Так, отлично. Грен сработала. Теперь мне надо бы его хорошенечко. Давай, давай, давай. Давай, заряжай, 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 заряжай. О, господи. О, боже ты мой. Что ж мне делать-то с тобой, тварюга? Здоровяк, а? Ненавижу тебя. Опять он кидает эту хрень. Хорошо, что он не особо меткий. В этом большой плюс, но он достал этой штукой пулять уже, правда. Реально очень надоел. Где ты там, тварь? Да боже мой, меня и вышибло еще отсюда. Гадство. Опять. Ну и опять эти фигни не работают. Сдохни ты. Да елки, ну ты достал уже. Ай, сколько можно? Я даже не могу отсоединить этот пулемет.
и гранаты кончились. Блин. Так, пойду пошарю здесь, может что-то найду. Хорошо, он не слишком активен, конечно. И прям за мной не бегает, как сумасшедший. Не дрючит меня. Фух. Так, снайперка. О, автоматический режим Лазеркрафтверк. А что за автоматический режим? Надо посмотреть. Это у нас стрельба. У нас... Нет, наоборот, не важно. Так, надо пойти подзарядиться где-нибудь. Ой, ненавижу эту дрянь. Где же мне подзарядиться-то? Наверху, что ли, где-то? Где подзарядка-то? Где подзарядка? Где нормальная подзарядка? Блин. Что за ерунда? Даже под... А, ну я помню, вот она здесь где-то. Отлично. Сейчас. Отлично. Вот тебе, тварь. Отлично, зарядились. О, боже мой, она здесь! Фу. Ладно, тогда я с этой стороны буду заряжаться. Блин, надо было гренку-то на этот момент придержать. Ладно. Да ты сдохнешь или нет? Ой, как ты достал-то меня. Сдохни. Боже мой, надоел, урод. Ой. Какой же здоровый ты гад, а? Заряжаем. А, опять эта дрянь. Ну, не попадешь. Есть, наконец-то, боже мой. Аллилуйя, я замочил эту тварь. Фу, сколько можно. Да, я много чего сделал. Сколько брони с него выпало? Жалко, нельзя по 200 брони брать. Вот это было бы офигенно. Вот это было бы супер, дорогие друзья. Фух, да, это было интересно, конечно. Сейчас посмотрим, что еще тут осталось, чего я не взял. Все в дырках, елки-палки, он все попрорезал здесь. Ладно, хорошо. О, здесь броня. А, да, максимум. Мне бы патронов, мне реально не хватает нормального количества патронов. Может, здесь что-то есть? Да, вот, отлично. На верхнем этаже, говоришь? Ну да, надо подняться, видимо, на лифте. Что я сейчас и сделаю. А, нет, никакого лифта для меня. Полезем по лесенке. Все правильно, все для здоровья. Фух, да. Хорошо, что с этим роботом еще никто не лез. А то вот это было бы совсем уж фигово, на самом деле. Так, сейчас мы изменим. Черт, не то! Ёлки-палки. Ладно, хорошо. Я все время путаю. Я, блин, все время путаю. Но автоматический режим — это, конечно, офигенная вещь. Просто офигенная. Гибралтарский мост открыт. Мадрид, 3 октября 1957 года. Вчера вечером в присутствии высших чинов НСДАП и специально приглашенных выдающихся граждан состоялось долгожданное открытие крупнейшего в истории моста. Разумеется, честь перерезать ленточку досталась нашему возлюбленному вождю, который утром прилетел из Берлина. Возле этого уникального сооружения через пролив Гибралтар фюрер выступил с короткой, но пламенной речью. Я тронута до слез, рассказала нам Вильма, местная лавочница. Он невероятно красноречив. И не она одна была растрогана. Гюнтер Грюнвальд, главный инженер проекта, удостоился личной похвалы от вождя. У меня просто нет слов, признался нам взволнованный Герр Грюнвальд. Не знаю, что и сказать. Конечно, прям ни у кого нет слов. Ни у кого нет слов. Ох, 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 ох. Все так растроганы, так растроганы. Проклятый фюрер, ненавижу тебя.
Вау, и что же это за звучок такой? Что же это значит? О, у меня гости. Ну зашибись, просто зашибись. Что за хрень? Что за... Стоп, это свои. Это свои, ёлки-палки. Так, хорошо, ладно. Обалдеть, я думал, это немцы тут спускаются на дельтапланах. Обалденно. Да, неожиданно, конечно, неожиданно. Весьма неожиданно. Ничего, сейчас помогу. Что, сядем в свой личный вертолет? Конечно, остальные уже улетают. Три вертика, офигенно. How did you survive? I thought you were dead. Don't remember much. Remember punching Hans Gross in the face. Remember ascending into the sky. For a moment there, I thought I was going to heaven. Then falling, then pain. First pain of my life. Felt like my insides were running out through my back. Could barely move. Had to crawl. They found me after 3 days in a ditch. Long months in a Kreisauer hospital bed. They were shoving tubes in me. Infection. These things I don't want to remember. I'm sorry about your legs. Don't be. I've learned how to fly. Priority. What is the dot you should? How can we get in contact with them? Anya, what do we know? Very little, but I have some ideas. Good. Anya, you take the lead on this. Blaskovich, whatever she needs, you help her find it, yeah? Ну что ж, дорогие друзья, встретимся мы уже в следующей части. На этом у меня все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, вступайте в группу ВКонтакте и советуйте друзьям. А также фоловьтесь на мой канал в Твиче. Все ссылки под видео. С вами был Гидон, всем спасибо. И до следующей миссии.